Будемо празднувати Владіка день народження. розпалити надо. 32 роки. Ось заготовили тут дрова. Букло. Візьми крестів. Всем Разжигаем костер. Надо бензин. Надо бы мне бензин взять. Да потом надо было бумагу брать, картон плохо. Плохо, да, наверное, не, не, не знаю, что он не будет гореть. Брать, смотри, он плеет, ни горит. Давай, давай.

Максим там Ну, короче, Соня тоже звонил, поздравлял сказал, что он, он, он завтра будет на даче Да, Там между а, папороти Там, где ловый лес, да Там папороть там, там, там папорот, эта, трава Мы это не знали, пиздец. куда их Так, как делись Там так, это тоже есть, есть. Так, а, что, Там, бля, как этого листа Варим для того, в лесу если Если человек, никогда в лесу не варил кофе. Мать посолила, я не знаю. Только посолила. Покусила, посолила и все. Нет, и а и я сегодня купили. Сегодня это и в субботу. На краснодонцин? Это спорный вопрос. Да это не спорный вопрос. Я, я читал что это тоже. Так да лучше простые классе, окна поставить, чем пластиковые. А шталярки, блядь, они починают новые. Ты просто ей будешь это плевать бой. Можно можно. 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 Я бля, жду по хорошим тем, чтобы поменять, а потом забрать их не старые. А словацкие почему забирают? Словацкая столярка вообще красота. Там делают как-то, у них своя технология, материалы нормальные, наверное. У них там есть это вот, как бы. <масширная музыка> это, я не могу сейчас забить хуй и так далее, вот и в заниматься да. с тобой, твоими делами. Мне не впадутся, говорят, да, вот эти руки, поколоть и так далее. Но если да я, я занимаюсь своей работой, то что есть. Жарим и оно, от куры. Осталось. Потому, она, если с трещин на пасху повезет, если с премией на пасху повезет, а мы его не можем я, я выкину, как я. там сестра? Нормально? Нормально, ну, Что там тоже? Работает? Работает, едет, там занимается строительными сможем? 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 Ну тогда, бы он в Чехию не ездит, бы говорит, нет работы сейчас пока. Ну, на Чехове, там уже годами 50 человек или в Херсонской области, Малюнок 70... такой на деревах, и... не, ну, с, одной с, части, с одной части там, 60, 70, а с другой... Надо же мясо, но Николаевская область, Волжская область. Там там, тоже. Как... Я, я на, я на тоже подорожал. А хлеб почем а Был по 4, Я не знаю, если бред 4, 4, 5, 4, 5. 4, 5. Ну не знаю по вы берете. Мы Тогда не берем, есть... мы печем вообще клетки. А можно печет? и пить. Мать, мать печет. Есть духовка. 2-3-4 килограмма. Потому что Может, мы берем э, надо мы какой? Что? Килограммовый. Полонинский берем. Сегодня, кстати, я видел не, я не ел не ел не такой малый килограммовый. Вот такой, как у меня. Но я хотел взять, кто мать говорит, а возьми вы такие килограммовые, килограммовые. 100 килограммовый. Я его мать аж до дома, до, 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 дачи слышу, блядь. слышно, был, когда листьев нету, когда листья опало. Блядь, это такое эко... Ты утром не сжимаешься, зарядка там вся А ты его не проверяешь. На скипу был. Я, я утром просыпаюсь, слышу Вадика мать. Вадик заебал, давай быстрее, блядь. Вот литра 20 вечера мы еще. Палим палами костер. Казалось, да. что мы мало бухла взяли. А Ярик нажрался, Ярик синий. Яре, как тебе, как это так ты можешь напить? Ну, если не я столько я синий, знаю. чтобы не контролировать тебя. Вот и алкоголик. ты больше выпил, чем все мы, Яр. Да, и, за и, всех выпил. Что? Сейчас утро, сколько раз тепла. Тебя же жена, дети, а ты пешке, так, вот. О! 8, У -у -у. 8 градусов тепла. Ставьте 8 Да. Короче, чувак у тебя будут два месяца еще работать, блядь. Да. Я как раз думаю, за дрова платить ему или блядь. Ем, за два месяца счет работы, блядь. Да. Пару кубов напиляет. Блядь, день у него выставлять должен я, блядь. У меня в декабре годовщина, ты мне что подаришь? Ящик пива? Какой ящик пива? Это что, коньяк или вино, коньяк и виски. Он тебе дрова подарит за готовку. Коньяк и виски. Ну виски, блядь, сука, дорогое, блядь. Я тебе разомею, что она Виски американские. Смотри, не пролей, даже капли. Пойдешь в магазин за другими Капля стоит, как бутылка вот. На сороковку ты трезвый не ляжешь. Я надеюсь, что ты не купишь хоть ящик пива, блядь. Они, пожалуйста, выйдут по телефону. Поздравляю. Прошлый. Прошлый. Пускай будет 100 гривен. Вот эти, ты из интернета сколько в день Ну, 70. Нет, в день. В месяц. В месяц 70. В месяц, да? да? Да хуя. Да хуя. Ну, ну ты, ты, там все равно ковыряешься, да? Ну, не всегда. Сейчас, блядь. Сейчас 7.25. Сейчас почти уже не буду платить. Боюсь, Праздную. Да, <свят> кормить этот интернет. Я просто сейчас буду большой, когда буду что-то скачивать. Угу. Но я дохуя да иногда скачу фильмов каких-то мощных, для по 6, по 7 гиг. У меня большой телевизор, я люблю фильмы посмотреть, типа по шикарные, типа, блядь. Я, Это... говорю, блядь, попроси Ярика, пускай скачать нормальные фильмы. Он какую-то да. хуйню, блядь, подоскачивает, блядь. То, я, блядь, их ну, скачал можно. фильмы? А то, что ты список, да? Не, я да. мне дохуя фильм, Да, и красный. Я не скачал.